Ну, трогай ее, она хорошо себе сидит. Значит, как кошечка наша заболела, начала кашлять непонятно, или чихать, никто не мог определить. Значит, обошли 2 или 3 клиники, везде деньги платишь, толку нету. Вот обратились в ветеринарную амбулаторию Добродий. Посоветовал мне товарищ. Вот сделали анализы кошечки. Так, еще один листочек есть. Значит, когда мы все эти лекарства пропили, уже месяц, кошечка перестала абсолютно чихать, кашлять. Все эти симптомы, что есть на видео, исчезли. Очень жизнерадостная, здоровая кошечка. Вот эти таблетки, это растворяли в 100, ой, говорю, 100, в 10 милях в шприце и давали. Она не очень их хочет пить, слюнит, но тем не менее лечение прошло. Очень благодарны врачам, спасибо им большое. Ну, может, кому-то поможет мой ролик, потому что смотрю по YouTube очень много таких похожих симптомов, все жалуются, а лечение что-то слабо идет, не помогает животному. Всем пока. Вот она, наша Мурочка, здоровенькая кошечка, греет лапки возле батареи. Наелась, сытая. Кисочка. Кто такой выздоровел? Кто такой выздоровел, хорошая кошечка? Давай, спи. Спала, я ее разбудил, стала вылизываться. Да, кстати, сказать, лекарство это недорогое, бюджетный вариант, скажем так. Да, потому что делали мы и рентген кошечки, и что только вот не проходили, и все не помогало, не могли определить по клиникам, что с ней творится, что с ней такое. Ну, отсюда и выводы. А в этой клинике сразу как-то так прямо видно было профессионализм. И чувствовал, что люди знают, что они говорят и что делают. Еще раз большое им спасибо за кошечку.